Друзья, привет! 27 июня. Пришло время дособирать жимолость. Очень много попадало. Поэтому решила, надо ее дособирать. Основные ягоды я уже собрала. Еще 2-3 недели назад. Один куст оставила. Ну, должны были гости приехать. Но она постоянно падает. Вот смотришь на кусте, вроде ее много. Начинаешь собирать, вообще мало получается. Вот у меня больше 15 кустов. Вот я собирала, набрала 2 килограмма 600 грамм. Так что вот так.